Дорогие друзья, быстрый расклад. Стучит. Благородный король, карта лилии с какой-то такой любовью, официальный человек, гремит, карта коса, или пустые хлопоты, или с чем-то надо закончить, что-то надо отрубить отжившее. Дверь откроет, какие-то новости неожиданные, может быть даже о том, что кто-то уезжает, или новости издалека. Сердце успокоит. Медведь, деловой интерес, защита территории, какой-то такой вот очень важный человек. И все накроет. Посмотрите, карта сердца, любовные хлопоты, по любовной дорожке карта звезды, достижения какой-то любви, успеха, мечты. Будьте счастливы, мира вам!